Вы не представляете, как сложно сегодня в Питере найти хороший магазин ручной работы от лучших мастеров, которые создают потрясающие оригинальные вещи. Такой магазин нашелся на Лиговском 117. Поражает выбор и качество товара. Особенно упал мой взгляд на вот эту потрясающую продукцию, где представлены для покупателей настольный камин ручной работы от творческой мастерской Видекор и маленький городок из домиков для праздничного вечера со свечой в комплекте, тоже от Видекор. В общем, магазин отличный, называется Арт Ботаника, у них есть группа ВКонтакте, где можно посмотреть работы разных мастеров. Рекомендую как минимум посетить данное заведение, и вы точно не уйдете без покупок. Ссылку на мастеров камина и домиков кину ниже.